реклама, и веб-аналитика, и social media marketing, и прямые почтовые рассылки. То есть, опыт широкий, большой, и хочется им делиться. Сегодня я представляю компанию SEO Studio, являюсь руководителем отдела интернет-маркетинга. SEO Studio является лидером рынка поискового маркетинга. Мы самые большие по количеству клиентов, по количеству брендов, по количеству сотрудников. И также мы можем больше информации обо мне в блоге Романет, тоже можно найти либо презентации, видео, подсветления и так далее. Те клиенты по Social Media Marketing, с которыми я имел возможность общаться, сотрудничать, представлены, в принципе, здесь. Вкратце, я купил интернет-магазин, книги, диски, игры, сатаман, интернет-магазин бытовой техники сейчас в мультимарке, снимки мы белье, купальники, какие-то скандинавские аукционы, совсем интернет-магазин, но близко к тому портревел, сумки, чемоданы, киги, детские игрушки, юник, э, стильные флешки, аромат э, дуки и тройцы, женская тя -тя одежда. То есть, опять же, можно продавать через соцсети абсолютно разные товары при правильном подходе. Об этом подходе мы сейчас и поговорим. Все начинается с первого контакта. Первым контактом в социальных сетях, если вы хотите вот начать попробовать продавать через социальные сети, я вам рекомендую использовать объявления. Объявления доступны по следующим адресам. Мы сегодня поговорим о Facebook и ВКонтакте. Вы можете переписать, можете найти этот Заходите в этот интерфейс и создаете объявление. Тут важно понять. Во-первых, с кем мы контактируем. Выделяем свою целевую аудиторию. Возможны таргетинг по стране. Да а если речь идет о ВКонтакте, то и по городу, станции метро, улице, где бывает пользователи, где он указал, что бывает пол, возраст, семейное положение, 16 рублей, мальчики, не женаты интересом любит музыку, любит читать, принадлежит, вступил в группу конкурентов, раньше это было на ВКонтакте, сейчас это и на Фейсбуке, возможно, если группа конкурентов составляет больше тысячи участников. А по учебному заведению работы, где учится, какое учебное заведение закончил, где работает, как контактировать? Когда мы определились с кем, нам нужно составить объявление. Объявление э, имеет два ключевых фактора успеха. Первое – это изображение. Люди мало читают тексты объявления, они в основном реагируют на изображение. Поэтому изображение должно быть контрастное, желательно с человеком, лица, части тела, то, что привлекает внимание. А второе – призыв есть. Если у вас в объявлении есть возможность прописать заголовок, поставить заголовок. заголовок, Формулировать призыв действий. Купи мобильный телефон, оформи заказ сегодня и так далее. Вот здесь, если представить, что вот это является экраном монитора, здесь один к одному показаны, как будет выглядеть ВКонтакте и как будет выглядеть в Фейсбуке размер картинки. Картинка небольшая, поэтому она должна быть контрастная и выделяющая. Примеры картинок, которые имеют наибольший сетя соотношение пока кликов показом то есть те объявления, которые кликают максимально. Вот, лица, части тела, контрастные изображения, график, ребенок, который на вас смотрит, контрастная мышца, что-то непонятное, что-то не узнаваемое. Почему это важно? Потому что чем лучше будет CTR вашего объявления, тем меньше вы будете платить за клик. Цена за клик зависит от CTR. Вот я хотел поиграть с вами чуть-чуть. Вот есть такое объявление, оно мне очень понравилось на Фейсбуке, его запустил коллега Олег Литвин. Давайте попробуем угадать, буквально там 5 вариантов, какой CTR имел на это объявление. CTR, соотношение кликов показывает. 5 15 Процент. Да. Ну, еще пароль. 008. Сколько? 008. 108, Уже ближе, я, я вам скажу сразу. Что... Итак, маркетологи, которые тоже расхватывают объявления, ну, маркетологи, пациенты интернет-бизнеса, высказались вот так. Алексей Созинов, Оксана Позавид. Я, я сказал, что хорошее объявление имеет обычных сетях 0,1-0,28% в социальных сетях. Если автор оценивает это объявление как супер, а он написал, что не ожидал такого результата, то оно должно иметь CTR 0,3 на 7%. Что же у нас в реальности? А не скажу, что у нас в реальности. Сначала скажу вам, человек прочитал какую-то статью, прочитал, что книгу в Facebook бывает редко дешевле, чем 20 центов, а средний CTR составляет только 15%. Его реальный CTR был 0,17%. Поэтому ориентируйтесь на вот эту цифру, ориентируйтесь на то, что сейчас больше, чем 0,1% и меньше, чем 0,3% хорошее, больше, чем 0,3% идеальный, но, скорее всего, не достигну. Что хорошего в этом объявлении? Школа капитана. Мы видим фотографии девушки, она уже привлекает внимание. Дальше мы читаем текст, если мы его читаем, то мы видим, я научился управлять яхтой прошлой осенью в своих 20 лет. Прорабатывается первое возражение, то, что яхтой может управлять каждый. Если эта девушка в 20 лет смогла управлять яхтой, то смогу и я. Ну и дальше призыв к действию, ты тоже можешь стать капитаном, приходи в нашу яхту, школу 16 лет. Мне оно очень понравилась. Но его сетя равно 17%. Мы в практике были объявления в сетя равно 28%. Вот на что вам стоит ориентироваться. Для того, чтобы оптимизировать CTR, нужно создавать много объявлений и их тестировать. Если у вас дойдут действительно руки тестов, то я вам рекомендую такой инструмент, как AdSage for Facebook. Он выглядит приблизительно так. Если кто-то работал с AdWords Editor, то найдет много общего. Он позволяет загружать массово множество объявлений, их массово редактировать и отслеживать по ним их качество. Если же вы планируете запустить 5 например, вы можете через стандартные интерфейсы это сделать, и вам не нужно будет качать этот, э, эту программу. Цена клика. Здесь вот последняя статистика, последняя цена клика в Facebook. Как мы видим, в 2010 году цена клика была около 0,2 цента. Сейчас на 14 февраля она поднялась до 0,2 доллара до 0,6 долларов. То есть средняя цена ускаканилась где-то порядка 5 гривен за клик. Ясное дело, что вам такую стоимость платить не надо. Какую стоимость для интернет-магазина может быть выгодной? Там ну, мы считаем там, тысячу посетителей, что мы заплатили за них определенную сумму, они у нас превратились в продажи. Вконтакте 2 цента 80, центов больше не рекомендую платить. Facebook от 5 до 15 центов. И то 15 центов, если у вас достаточно дорогой товар или хорошо конвертирующий интернет-магазин. Важно помнить, есть так называемая синусоида кликов. Вы можете не получать клики в течение недели. У вас будет по одному клику в день, по два, а потом в течение часа у вас может быть 100 кликов. Не стоит этого пугаться. Чаще всего это связано с тем, что кто-то из крупных рекламодателей которых мы помним, которые платят 0,6 доллара за клик, 0,2 доллара за клик, они просто вот Сейчас рекламу в социальной сети, и у вас есть возможность быстро получить много дешевых кликов. Поэтому не ставьте ставки слишком высокими, но и не ставьте слишком низкие. Постоянно мониторьте и, и следите. То есть реально выгребайтесь в контакте посещения по под 2 цента, по 16 дней. Но нужно найти время, нужно поставить качественное объявление, нужно мониторить. Ну и для продвинутых, когда вы это поймете, попробуйте еще запустить объявление с оплатой не за клики, а за тысячу показов. Это рискованная тема, можно очень много потерять на этом, но если вы разберетесь, как это работает, и создадите качественное объявление, то будет вам счастье. Можно получить клики еще дешевле, чем 20. Куда пользователя отправляют? все сразу рвутся, давайте мы создадим фан-пейдж, давайте мы создадим группу в социальных Не надо. Сначала отправляйте пользователя на сайт. Метите ссылки специально для Google Analytics. В блоге Рома на можно найти инструкцию в одной из презентаций, как метить ссылки, для того, чтобы вы потом в аналитике могли видеть. Какое качество этих людей, какое качество этих людей по каждому объявлению, купили они или нет, если у вас правильно настроена аналитика. Изучайте аудиторию, Запустили рекламу, пометили ссылки, реклама проработала, дала вам 100 кликов, 1000 кликов, изучаете, есть конверсия, нет конверсии. И только потом, если продажи есть, создаете группу и отправляете рекламу на группу и начинаете продвигать группу в Вот с этим слайдом я выступал еще в декабре этого года на киевском social медиа кемпе и говорил, что контакты скоро закроют массовые приглашения. В принципе, 20 января или 22 января так и произошло. В принципе, остались еще возможности для массовых приглашений, но я не рекомендую ими использоваться. На самом деле это спам. Если вы пришли в социальную сеть серьезно надолго, то лучше строить свое сообщество делами методами, а не заниматься спамом. Хотя это, безусловно, дешево. После того, как мы создали группу, или решили, что группу пора создавать, можно пользователя вовлечь и вытянуть на сайт из группы. Мотивы, почему люди лайкают like бренд, как это называется на Фейсбуке. Ну, то есть вступают в группу на Фейсбуке. Узнать больше о продукте, узнать больше о пакциях, spread the word. Я не перевел, но это что-то типа нести слово, нести название этого магазина. Массы. Ну и дальше там... Социальные показать друзьям, пригласить друзей, впечатлить друзей. Это одна статистика. И вторая статистика говорит о том, что 40% присоединяются к группам, чтобы получить скидки и участвовать в акции. 39%, чтобы показать, что они поддерживают эту компанию. 36%, чтобы получить что-то на халяву, что очень важно, кстати. 3-4%, чтобы быть в курсе новостей, ну и дальше там 33% узнать о новых продуктах и так далее. В принципе, найдете потом этот слайд, когда будет выложена презентация. То есть вы должны понимать, что люди ищут либо новости о вашей компании, если это им интересно, либо возможность сэкономить. Люди любят экономить в социальных сетях и любят, когда им делают специальные предложения. Мы об этом чуть-чуть поговорим дальше. Как вам и делать на сайт? Во-первых, создать рекомендую меню группы. Для этого ВКонтакте есть Вики Разметка, Вики ВКонтакте А в Фейсбуке есть статика в ВМЛ, но он, по-моему, прекращает свою поддержку с марта месяца, но поскольку я не проверил эту информацию, то брать не буду. И обновляем контент в группе. Важно постоянно его обновлять. Статус в первую очередь. В обязательно включите в настройках группы микроблог. Заливайте новые Аватарки меняйте их время от времени, чтобы они не приезжались. Фотографии в альбом, если вашу продукцию можно показать на фотографии. И желательно, чтобы в каждой фотографии в ее описании была ссылка, но если не на товар, то хотя бы на группу товара. Или как минимум на интернет-магазин. Есть специальные возможности браузера подписать сотни фотографий в и описание. Видео, если есть. Ну и обсуждения, вовлекайте как-то в дискуссию, общайтесь с аудиторией. По поводу вашего продукта, на смежные темы. Почему пользователи в итоге, когда вы начинаете с ними пытаться общаться в группе, почему они от вас уходят? Слишком много обновлений, не стоит чистить. То есть, если вы представляете СМИ, то рекомендую где-то 6-12 обновлений в день. Если вы представляете Человек понимает, что на его стене осталось слишком много рекламных записей, но опять же, не стоит чистить постоянно только купи, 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 возможно, стоит просто дать людям полезную информацию. Контент стал повторяться и уже поднадоел, но опять же, надо разную информацию подавать. Я нажал, мне нравится только для того, чтобы получить скидку. У них мало хороших скидок и в записи сплошная реклама. В принципе, тоже все понятно. Нельзя постоянно давать им массочку ⁇ купи, купи, купи ⁇ Надо их развлекать, общаться, строить с ними долгосрочные отношения, а не только их активно продавать что обычно делают люди, ну, вот, часто говорят, вот у меня группа на 10 тысяч человек, а, а, посещаемость там низкая, или переходов на сайт мало, люди просто в какой-то момент либо ничего не делают, они перестали следить за обновлениями вашей группы, либо там говорят, скройте мне обновление вашей группы 38% и больше не видят то, что вы пишете, или выходят из вашего сообщества 43%. Ну и по продажах. Как их стимулировать, как с ними быть. Во-первых, я рекомендую вам выделить ответственного сотрудника, который будет э, отвечать за вашу коммуникацию в социальных сетях. Он должен не прекращать работу, как только вы перестаете обновлять статус социальности, как только вы перестаете отвечать на вопросы пользователей, а вас забывают. Обрабатывать каждый запрос очень важно, часто создаются группы, туда направляется реклама, люди задают вопросы по стоимости услуги, по э, описанию услуги, им не могут ответить по полгода. Важно отвечать быстро и на каждый запрос. Мотивировать сотрудника процентом от продаж, для того, чтобы ну, он не перестал в какой-то момент времени, просто забил и занялся чем-то другим. Отслеживать эффективность. Ну, не стоит делать группу ради группы, потому что это просто модно, важно, все это делают. Я использую для этого отчеты e-commerce Google Analytics. Если у вас правильно настроена аналитика, то в принципе вы видите, идут ли продажи из социальных сетей или нет. Устраивать акции распродажи и специальные предложения для фанатов. Пример специального предложения, ну вот как это оформлено красиво, через статик ММА на фейсбуке. Нажми на эту кнопочку лайк и получи 50 гривен скидку. Пользователь нажимает лайк и ему показывается вот такая картинка. При нажатии на активировать купон, он попадает на сайт, у него в корзине, его ждет уже купонный скид. Теперь суммира или резюмира. Для того, чтобы получать продажи из социальных сетей ВКонтакте и я рекомендую. Первое, запустить объявления, которые ведут к нас. Второе, если все нормально, эти объявления дают продажи, то запустить, создать группу и запустить рекламу на группу. Но при этом рекламу на сайт можно не отключать. Они вместе будут работать. Третье, обновляйте в группе контент, общайтесь с пользователем. Четвертое, выделяете ответственного сотрудника, когда у вас у самого не хватает времени общаться или с самого начала. И пятое, устраиваете акции распродажи, раздачи призов, конкурсы и так далее. Ну и помните, все, что я рассказал, это общая методология. В любом случае вам придется попробовать это самим. Возможно, у вас будут продажи, возможно, не будет. Истина где-то рядом. Пока вы не попробуете, вы не поймете, это работает или нет. Я готов ответить на ваш вопрос. Да. Подскажите, а пожалуйста, в чем преимущество гнать трафик на группу ВКонтакте? Или проще гнать либо на лендинг пейдж потом с разводкой сайта, Ну, группа ВКонтакте это как наш актив, да, это как м, группа подписчиков. То есть мы можем гнать, конечно же, на сайте, продавать им в одно действие, а можем продавать им несколько действий. То есть они на нас подписались, мы создаем лояльность, мы говорим, что мы в правильный магазин, явно, не явно, они уже нас знают, и в тот момент, когда они решают совершить покупку, они уже покупают у нас. То есть э, это для того, чтобы ну, как бы создать сообщество. Да, можно просто работать в одно действие, и оно либо работает, либо не работает. А можно играть на долгосрочную перспективу, что в принципе, ну, стратегически, мне кажется, а вот конкретно самому проводить вот, качество трафика на магазин и через группу? Но у меня продает и группа, и прямая реклама на сайте. То есть у меня э, параллельно запущена реклама на сайт, и параллельно запущена реклама на группу. И параллельно обновляется группа. Продажи нет. идут из группы, я, ну, я отслеживаю, и с прямого трафика, который идет на сайт. То есть и тот, и другой инструмент дает продажу. Просто на сайт это быстрое решение, но краткосрочное. Создать группу – это долгосрочное стратегическое решение, и оно, в принципе, оно как бы создает вам ну, как direct mail список подписчиков, с которым вы потом работаете и повторно-повторно продаете. Да, такой вопрос продаж продаж удалось достичь примерно на месяц три единицы заказов единиц это немного честно скажу то есть не стоит ориентироваться ну может зависит от тематики конечно но не стоит ориентироваться на то что социальные сети дадут вам поток там больше 100 заказов в месяц история как вспомогательная конечно только как вспомогательная хотя есть уже э, примеры бизнеса которые существуют только в контакте ну там продают шмотки только в и у них вообще нету сайта но сколько у них да, продаж, я не знаю, потому что ну, они как бы такой информации нет. Если можете из тех клиентов, которые назвали. Ну, наверное, я не могу разглашать данные об их продажах. но Я могу сказать, что затраты на Facebook и ВКонтакте чаще всего окупаются. То есть, ну как бы стоимость затрат равнялась стоимости прибыли с продаж. То есть не стоимостью прибыли, а равнялась прибыли с продаж, чисто. Это были цифры, которые вы приводили, статистику? А, именно. Вот, ну вот были там вот, посещаемости по отказам от группы, проценты. А там внизу, На чем основной? там внизу есть ссылки. Я попытался добавить их везде. Это в основном западные исследования. Вы имеете в виду, да, да, тут да, внизу да, есть да. Презентация обязательно была. Да, так, в основном это фейсбук, и в основном это западное это западное, это западное исследование. Там вот где красивые картинки, тоже западное исследование, просто переведены варианты ответа. Вот это. То есть это все западные исследования, потому что ну, исследования СНГ я не нашел. Презентации. Еще. А что является пуским горлышком? Что мешает получать, день, например, 50-100 заказов? Ну, э, во-первых, достаточно узким горлышком, если говорить о Фейсбуке, с которым я сейчас работаю более активно, является то, что там огромное засилье рекламодателей, которые умеют плохие ctr но огромную цену за клик. Мы говорим о крупных брендах. Там, ну, если вы пользуетесь Фейсбуком, вы, наверное, видели рекламу, на которую кликнуть не хочется, но она постоянно крутится. Плюс Бонприкс. Под Бонприкс везде. Вот. Ну, как бы и э, вот эта узкая горлышко, что ты либо должен выходить вот на, на ту цену за клик, там, ну пусть у тебя даже лучше сетя, но они платят баснословные деньги за клики, или у них там рекламная компания какого-то банка, им нужно получить 10 тысяч кликов за день, и они просто выгребают все клики, что есть в социальной сети, с собой, и еще там Procter Gamble, еще там Botbrix, и, и тебе остается вот этих немного кликов, но дешевых. То есть объем большой, выбор есть, только вопрос стоимости. Да, вопрос стоимости. Ну, как бы мне нерентабельно не э, гнать трафик, который стоит там, ну, больше 8-15 центов. Потому что, скорее всего, его конверсия будет там, в определенный момент, но он, скорее всего, просто себя не оплатит. А скажите, у вас там были цифры, ориентировочные стоимости выборных клипов? Во-первых, как вы эти цифры пощали, это то, чего удавалось чаще всего добиться или что И во-вторых на Фейсбуке там цена клика была в несколько раз больше, чем ВКонтакте. Чем это обусловлено? Тем, что там лучше аудитория, и это выгодно такие деньги Ну, по моему опыту, на Фейсбуке действительно аудитория чуть лучше. То есть на ВКонтакте мне она кажется более такая ну, шаровая, студенческая, а на Фейсбуке она чуть-чуть более платежеспособная. Но опять же, это не исследование, это такой интуитивный. А цифры но на здравом смысле. Если интернет-магазин из 100 кликов получает одну продажу, то платить за 100 кликов 15 центов, это получается обойдется 15 долларов. Соответственно, он должен заработать 15 долларов на продажу. На одной продаже. Это если он имеет в социальных сетей одну продажу со 100 кликов. Чаще всего он имеет там одну продажу с 200 кликов. Если мы говорим о социальных сетях и плюс о средних украинских интернет-магазинах, то есть это получается 30 долларов за привлечение клиентов. Если вы возьмете мобильные телефоны, там нереально платить 30 долларов, но ну, если это не какой-то премиум сегмент. То есть, ну, любая тематика, которую вы берете, стоимость привлечения клиента, если она больше 30 долларов, окей, повышаете цену за клиент. Ну, у вас получалось достичь цифр, которые там были, но больше Да, бесконечно. да. Ну, 2 цента из ВКонтакте я спокойно выгребал, 5 центов из Фейсбука тоже спокойно. Но в Фейсбуке раньше была больше конкуренция. Сейчас, когда ВКонтакте закрыл приглашение, мне кажется, что там тоже поднялась конкуренция. Но все равно должны быть еще периоды, когда уходят крупные рекламодатели, и можно получать дешевые клики. Ну и плюс россияне работают с оплатой за тысячу показов, делают качественные объявления, тоже иногда обманывают систему, то есть платят за тысячу показов, получают больше кликов, и эти клики вас есть Да корпоративный лидер продаж. Я понял вас. У меня был опыт общения с представителями и продаж. Я им рекомендую использовать социальные сети как один из элементов их воронки продаж. Социальные сети, чтобы формировали лиды, да, запросы на информацию, оставление контактных данных, подписку на рассылку и подписку на группу. И дальше уже с этими лидами надо работать. Прямые продажи там продать там решение CRM за 100 тысяч долларов с помощью кликов в Facebook, ну вы же сами понимаете, нереально. Ну и плюс для B2B рынка можно попробовать социальную сеть LinkedIn, но там цена клика минимальная 2 доллара. То есть вопрос готовый ли вы тестировать, платя за каждую клик вот от двух, ну а реально где-то порядка 3 долларов. Еще вопросы? Ну, поскольку вопросов уже у нас времени немає. я, наверное, поблагодарю Романа.